Дорогие друзья, предоставляю вашему вниманию обзор ремонта камина. Основная проблема была в том, что он сильно дымил, а также текла вода возле трубы. В ходе ревизии я выяснил, что диаметр трубы мал, но допустимый, поэтому я просто устранил течь и нарастил трубу до пределов нормы, естественно, закрепил ее кровлей. Далее, чтобы кирпич меньше выгорал, я вырезал из железа заднюю стенку топки и установил ее. А также, изучив направление потоков засасываемого воздуха и движение дыма, я изменил конструкцию поддувала, тем самым ускорив и направив поток воздуха так, как нужно мне. Изготовил крючок для кочерги с совком, а еще рассчитал размер и установил в топку железный так называемый зуб. Почистил на фасаде копоть, изготовил декоративный элемент в виде арки, который также несет функционал сдерживания дыма и направления потоков воздуха. Далее для камина я решил использовать обрезки мрамора и гранита. Наклеив на него бумажный скотч, можно легко нанести разметку для дальнейшей его резки. А для обработки и полировки я использовал так называемые черепашки разных зернистостей. Обработка мрамора и гранита отличается от обработки дерева в большей степени кропотливостью, упорством и точностью. В итоге ваш труд не пропадет даром. Но для этого вам придется приобрести дополнительные материалы, инструменты и расходники, которые вам тоже всегда пригодятся. Для монтажа этих элементов на камин мне понадобилось зачистить поверхности от старого лака, собирая пыль пылесосом. Эти детали я приклеил на специальный термоклей для мрамора. Этот элемент несет не только эстетическую составляющую, но и функцию направления воздуха. Сделав этот парапет и приподняв под, я создал еще большую турбулентность, что положительно влияет на тягу. В итоге камин приобрел совсем иной вид по сравнению с тем, что было раньше. Самое главное, он перестал дымить и теперь радует глаз, отражая и излучая свое тепло.